Это действительно историческое событие в жизни не только клуба Киевского Динамо, наверное, но и города Киева. Прежде всего, мне бы хотелось бы сказать слова благодарности тем людям, строителям, которые создали, воссоздали эту великолепную арену, на которой Киевская Динамо завоевывала все свои славные кубки, медали. И мне кажется, что было бы странным, если бы при, при том, что вложено столько труда и любви строителями, правительством Украины в создании такой спортивной арены, если бы мы бы в конце концов не договорились, что Киевская динамо не будет ее эксплуатировать. Действительно, на этом стадионе... Я считаю, великие футболисты, великие, их сложно всех перечислить. Но с той плеяды, вот сидит Олег Петрович Базилевич, который работал вместе с Валерием Васильевичем Лобановским, вот я вижу, сидит Володя Мунтян, Трошкин, Рудаков. Это те люди, которые подарили Украине первый Кубок Кубков. Это 1975 год. Это сидит Михаличенко, сидит Буряк. Заваров – это те люди, которые дарили в 1986 году Кубок Кубков. Буряк играл в команде Мунтьяна и еще долго продолжал играть в этой команде, играл в других клубах, но он на сегодняшний день и работал в «Киевском Динамо». Я считаю, что это те люди, которые действительно сегодня критикуют команду «Киевская Динамо», которая не добивается больших побед. Они правы. Они правы прежде всего в том, что, наверное, отношение поколения футболистов сегодня немножечко другое. Оно другое в том, что они, наверное, не ценят то, что они имеют сегодня. Они играли за копейки, они боролись, они убивались на футбольном поле, и многих среди уже, к сожалению, с нами нету. Но именно на этом футбольном поле, именно на этом стадионе. Команда Киевского Динамо» завоевала славные традиции, которые были заложены не только в 1975 году, а в 1960-х годах. Когда «Киевская Динамо» в 1961 году, весь стадион, был, были зажженные газеты, тогда не было фейерверков, тогда не прерывали матчи, а весь стадион был в факелах. Они, болельщики, поздравляли славную команду 1961 года. Поэтому мы договорились с руководством стадиона о том, что мы совместно, это будет наш совместный проект. Вот сидит Владимир, директор стадиона. Мы будем эксплуатировать, мы постараемся сделать так, чтобы на плечи государства, во всяком случае, финансовой нагрузки было как можно меньше. Но от этого зависит только, как будет играть наша команда, от этого будет зависеть, как много зрителей будет приходить на трибуну этого великолепного стадиона. Еще раз огромное спасибо всем строителям, огромное спасибо руководству страны, которые воссоздали эту великолепную арену. Мы старались сделать атмосферу уютной, чтобы здесь было уютно всем гостям этого спорткомплекса. Мы вели переговоры действительно долго и нашли точки соприкосновения с руководством «Динамо Киев» и с Игорем Михайловичем. Действительно, мы пытаемся сделать так, чтобы все затраты этого стадиона были распределены и как и Динамо Киев, так и мы будем вместе эксплуатировать эту арену. Немало славных страниц было написано в истории как города Киева, так и команды Динамо Киев, который играл на этом стадионе. Мы все прекрасно помним эти замечательные страницы, но сейчас на новый обновленный стадион, я думаю, что нужно начинать новый том, если можно так выразиться. И нам, игрокам, очень приятно то, что свои домашние матчи мы будем играть именно на этом стадионе. На стадионе, который будет гордостью, наверное, всей Украины. И с огромным желанием, с, огромным, с огромной ответственностью мы будем выходить, конечно же, благодарить тех болельщиков, которые придут нас поддержать. А ведь без них этот стадион он не будет живым, он не будет настоящим, не будет тем стадионом, который, который вы все помните, каким он был раньше. Так что с вашей помощью, с вашей поддержкой нам играть на этом стадионе и завоевывать новые прекрасные моменты в нашей жизни, в жизни города Киева, в жизни команды Киев», да я думаю, что и в жизни национальной сборной. Спасибо. Я много слушал, сейчас добавить особо нечего. Многие говорят, что все здесь, на этом стадионе, много чего выигрывали. Я тоже много играл, но, к сожалению, кроме Кубка Украины, ничего не выиграл. Поэтому в присутствии всех, в присутствии президента, пообещаем исправить эту нелепую ситуацию. Благословіння від президента одержано першим віце-президентом, останнє. А що за тим стоїть, бо тільки сам Віталій Семенович знає? Маю на увазі професіоналізм, нерви і так далі. Будь ласка, ваші рукостискання, футболочку Динамо Київ, футболочку. І ось ця футболка, вона буде уособленням дійсно футбольній сім'ї співпраці. Президент Кубору Європа Суркіс, вручає й керівництво на і наші опуски, друзі. директор Укрспорт арени Володимир дарует дарує пам'ятні подарунки. Футболку та м'яч.